Николай Кузьменко, стихотворение «Маша К. Декабрь». Декабрь, декабрь, все деревья серебры, нашу речь словно сказки за ночь вымостил мороз. Обновил коньки, салазки, елку из лесу привез. Елка плакала сначала от домашнего тепла. Утром плакать перестала, сдышала, жила. Чуть дрожат ее иголки, на ветвях огни зажглись. Как по лесенке и по елке огоньки сбегают весь. Блещу золотом хлопушки, серебром звезду зажег. Добежавшись до верхушки, самый смелый огонек. Год прошел, как день чашни, над Москвой в этот час. Бьют часы кремлевской башни, свой салют 12 раз. Сергей Есенин. Поет зима. Поет зима, аукает, мохнатый лес баюкает, со звоном сосняка, кругом с тоской глубокой плывут в страну далекую седые облака, а по двору метелица, ковром шелковым стелится, но больно холодна. Воробушки игривые, как детки сиротливые, прижались у окна, а зябли пташки малые, голодные, усталые и жмутся поплотнее. А вьюга с ревом бешеным стучит по ставням свешенным и злится все сильнее. И дремлют пташки нежные под эти вихри снежные у мерзлого окна. И снится им прекрасная, в улыбках солнце ясное, красавица весна. Без 15:12, без 15:12, но сейчас не лягу спать. Ведь сегодня светлый праздник, будем всей семьей встречать. Из Лотландии далекой к нам примчался Дед Мороз. Он сегодня у вас подарков нам с ребятами привез. Тут хлопушки озорные и бенгальские огни, маскарадные костюмы, разноцветные шары. Вокруг елочки нарядные будем весело играть. И за стол 12 ровно сядем Новый год встречать. Снопок Юлия. Екатерина Шелыгина. Добрый Дед Мороз в дороге. Добрый Дед Мороз в дороге. К празднику готов давно. Счастье он несет для многих. Веришь? Выгляни в окно. За стеклом снежок кружится. Дышит радостью земля. Все должно прекрасно сбыться. Что желаем ты и я. С Новым годом поздравления. Мандарины, елка, смех. Этот праздник без сомнения. Радостней, волшебней всех.